Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Сергей Каменецкий, и вы смотрите мое новое видео. Сегодня мы вернулись в ту самую заброшку, которую вы видели в предыдущем видео. И в этот раз мы здесь для того, чтобы попасть в другие закрытые корпуса этого места. Не будем долго тянуть, берите попкорн и погнали. В общем, друзья, сейчас мы в поисках второй лестницы. Так, сейчас мы идем по другой лестнице. Сзади, потому что у меня газ. Здесь двери открыты. О, да. Да. Там обвал только, да? Да, идем налево. Идем налево. Да, ого. Пила, прикинь, здесь валяется. Вау. Утка еще. Нифига себе. Что это здесь? А, это медицинская. Ого. А это что? Посмотри, Саша. Ты слышал смех? Да. Это не могло быть. Ага. Я тоже увидел. Матерь Божья. Опа. Хочу послушать. Надо было тихо. Смотри, сколько дискет. Ого. Ребята, если вы помните Ты глянь, такие тут пачка. штуки, тоже напишите в комментарии. Это очень старая штука. А здесь тупо масло подсолнечное, зеркало. Всем привет. А здесь тупо банка подсолнечного масла, еще даже не законченная. В половину. Медицинские маски. Опять здесь что-то медицины слишком дофига. То ампулы какие-то, то утки. Странно это все. Что-то непонятное внизу. Вот, да, лифт. А что за получается, трос? теперь это с этой стороны, с левой стороны. Да, пошли. Все-таки куда-то мы обошли. Сейчас лифт находится уже с левой стороны от нас, хотя в прошлый раз он был справа. Ого. Вот это о том. Смотри, а что здесь? Оно на... А это там, где обвал. Это там, Нет, где обвал. там. А это какая-то другая дверь. Что там в шахте? А, ну здесь конец как раз лифта. Здесь видно дно шахты и вверх. Смотри, там какие-то клочки одежды повешены. Угу. Кошмар. Но зато здесь есть хоть одно граффити. Это меня радует, что здесь хоть кто-то был. Когда-то, очень Так, давно. там обвал жесткий. Стулья валяются. Тут Так, ничего кому такого. наверх тогда? Ну-ка, назад. Ну-ка, Что посвети, посвети. Мне показалось, что с этого, с двери что-то торчит. Ты, блядь. Увидел? Да. Пойдем посмотрим, я просто не успокоюсь. Осторожно, здесь пол может обвалиться. А это, кстати, что за херня? Ты глянь, это петля. Блядь, именно петля самозатягивающаяся. И эта херня оборвалась, как будто под чьим-то весом. Ага. Здесь вешались, походу, блядь, реально. Смотри, да, отпал, реально. Да, да, Ребята, да. тут, походу, я не буду прикасаться. Не трогай, тут ты кто-то что? повесился. Походу, когда-то. Реально, реально. Ты глянь, петля какая. Именно самозатягивающаяся. Пиздец. И эта хуйня отпала. Тупо выгнулась эта труба. Пойдем поднимемся повыше. Так, здесь вообще нифига. О, там вообще жесткий обвал. Я тоже крыша. Туда не Да, стоит идти. да, да. Ой, как там ярко горит фонарь какой-то. Вон, смотри, блин. Угу. Видишь, что это? Да. Не знаю. Я тоже не знаю. Это с какого-то другого дома, наверное. Походу, да. Так, мне интересно, что здесь. Точно так же, да, забито. Ну, можно попробовать вырвать. Вполне даже успешно, возможно. Так, не знаю, что там. Ага. Немножко вижу на экранчике камеры, там провал какой-то, ребят. Ну, зато теперь я понимаю, почему эти штуки забиты. Потому что там просто провал, что туда никто не упал. Идем искать дальше. Идем искать проходы. А мы тем временем на первом этаже. Посмотри, какие двери. Огромные.
так вот откуда вот эти огроменные двери, они. Да. Ого. Тут дофига что есть. Подушки какие-то. Так, ну здесь все обвалилось, вот валяется все. Не пойму, мы на первом или на втором этаже? На втором, то есть еще ниже можно. Давай сюда еще пройдем. Посмотрим, что здесь пооставалось. Ага, не, мы тут были в прошлый раз. Да. Да, вот в эти комнаты мы заходили. Да, ребята, я думаю, вы сами все это помните. Мы идем тогда пониже, сейчас спустимся. Так, ребят, вот этого я точно не помню уже. С провода какие-то идут. Да, но он там спуск еще ниже. Здесь центральный какой-то... Ты глянь, вот опять. Детское кресло. Пойдем почитаем, вот что там написано. А ну-ка. Еще зеркало. Угу. В связи с началом капитальной реконструкции дома освободить незаконно занимаемые вами помещения. Здесь сквоттеры жили, походу. Тут очень много машкары какой-то. Скорее всего. Ты глянь, это вырезано. Вот это, ребят, чтобы вы понимали, вырезанный кусок двери. Болгаркой. Угу. Вот как раз получается вот эта жесть, и тут был забит вход в подвал, но сейчас он открыт. Фух, запахи. Есть там кто? Покашлял кто-то. Покашлял как будто кто-то. Вот так было. Угу. Так, до сюда еще ездил лифт. А, вот и сам лифт. Кстати, он здесь стоит. Здесь навсегда остался. Мы сегодня, Вот ребята, это. видите, мы с каким сегодня рюкзачком? Сюда ни один инструмент не поместится. Не разводник, Да-да. не монтировка, ничего. Так, ребят, тут целая куча барного. Ау. Тут снизу никто не мог кашлять. Смотри, вон какая дверь. Видишь? Там вообще пиздец. Там вон проход и еще ниже есть. Спускаться будем? Конечно, сейчас будем. Давай здесь посмотрим, что есть. Тут просто какие-то очень странные вещи. Здесь из кафешки, как будто какой-то, ты глянь, для пива вот эти подставочки. Идем, мы сейчас спускаемся еще ниже, в подвал. И сейчас будем смотреть, что там. Очень страшно на самом деле, потому что я оттуда как будто кашель какой-то слышал. Ладно, пошли. Так, там вообще хрен пойми что. Смотри, тут сюда кто-то заходит. А ну А. к чему-то включено. Ты имеешь в виду туда переходить? Тюрьма выглядит, я тебе серьезно. Да тебе туда. говорю, это похоже на тюрьму. Здесь какие-то швабры. Ага. Да, кстати, он туда тянется. Тут очень воняет собакой. Угу. Чувствуешь? Прям Есть такое, да. вонючей собакой такой. Не знаю, друзья, что нам дальше делать. Надо искать дальше какие-то переходы, чем мы сейчас и займемся. Но пока что очень страшно. Не знаю, почему сегодня особенно страшно. Второй раз здесь. Возможно, после того, как я увидел ту петлю на трубе, которая отвалилась, мне что-то поплохело прям. Очень неприятное ощущение. Ладно, друзья, погнали. Будем смотреть, где же тут есть переходы. Ну, там какой-то типа второй этаж, но непонятно вообще, как кладовка какая-то. Мы тут были, да, это ванная вот так, где вот бутылка как раз таки пошевелилась. Я туда даже заходить не хочу. Да, пойдем. Обратно туда, не на эти лестницы, не будем их чекать. Так, а если пройти туда дальше? Пошли. Так, по этой мы пришли, да, в прошлый раз, все правильно. Не свети тут особо. Да.
побежим. Просто тупо побежим. Куда? Сюда. Здесь выходи. Ты реально? Блядь, пизда, погнали. Ребят, произошла просто дичь. Прямо над нами начало стучать. Пиздец тряхает. В общем, мы просто сваливаем отсюда. Я тебе отвечаю. Вот так вот стоит что-то сверху и вот так вот делает. Я услышал какую-то хрень, что начало стучать. Я увидел, как ты испугалась. Меня самому, блин, аж передернуло. На камере слышно будет 100%. Я обосралась, я реально обосралась. Что, все? Съемка на сегодня закончена? Я думаю, что да, и я сюда не хочу возвращаться ночью. Сука, мы второй раз приходим сюда в 2 часа ночи, и тут какой-то пиздец. В общем, ребят, мы сами не знаем, что произошло. Просто прямо над нами мы только что прошли верхние этажи, мы спускаемся, и нам в голову прям начинает что-то стучать. Ничего прикольного в этом нет, поэтому видос неожиданно завершается. Вам спасибо, что были сегодня с нами. Не забывайте поставить лайк, подписаться, прокомментировать, поделиться видео с друзьями. С вами был я, Сергей Каменецкий, и всем пока.